Токсины ⁇ это вещества различного происхождения, которые могут активно изменять обменные процессы в организме, чаще всего подавлять. И при попадании в организм создается жесткая ситуация, ведь организм ⁇ система саморегулирующаяся, все процессы регулируются так или иначе в каком-то диапазоне. И вот как только токсины попадают в организм, они какую-то систему или несколько систем выводят из этого равновесия. При подавлении одной системы должна компенсаторно активироваться какая-то другая, чтобы сохранить гомеостаз, сохранить обмен веществ в организме. И вот здесь вот, когда организм самостоятельно не может справиться с такой интоксикацией, возникают различные заболевания, возникают проблемы вплоть до летального исхода. Потому как система саморегуляции может не всегда успеть вовремя среагировать на вот такое вмешательство в ее жизнедеятельность.